Что делать, если у вас появился глухой стук в задней подвеске? По-быстрому диагностируем. Домкратимся, скидываем колесико. Теперь берем трещотку, головку на 16 и откручиваем 2 болта опоры стойки. 2 болта открутил. Теперь берем головку на 21 и откручиваем нижний болт. С болтом пришлось немножко попотеть, но все же он пошел. Амортик скинули и наблюдаем на сайлентблок. И видим, вот этим местом сайлентблок уже пробивает вверх. По-быстрому откручиваем опору. Вот так она легко ходит, и смотрите, уже есть трещины. Теперь берем нового образца на полиуретане. Вот так вот она выглядит. По-быстрому отмываем амортизатор и отбойник. Отбойник, в принципе, у нас целый, но он может издавать скрипы. На штоке видно, что он у нас тут трет. Ну а чтобы избежать скрипов, я использую вот такую силиконовую смазку Синтетиум. Мне нравится она, потому что она густая и не стекает с вертикальных поверхностей. Опору прикрутили, берем 3 миллиметровую проставку. Все на место собираем.